Есть такой синдром слип-апноэ. Это когда апноэ сна, когда во время сна у обычно тучного человека западает мягкое небо и на несколько секунд прикрывает вход кислорода, воздуха в легкие. Это чревато ожирением, диабетом, повышением давления, инфарктами, инсультами, дневной сонливостью. Храпуны чаще болеют болезнями сердца, по статистике, даже без слип-апноэ. Горздрав. Берегите свое здоровье. Аптеки Горздрав. Низкие цены, качественные лекарства. Зайдите и убедитесь.